Ну что, ребята, мы снова на льду. Мы снова в Жига-Аду. Там уже все починили. Ну ничего, мотор стучит. Сейчас будем кататься на этом. Ну что, ребятки, соскучились? А мы продолжаем прямое включение Real Car Wash. Это моего братишки Дигермака, а.к.а. Хачика. Ну, родители называют Хачик, но Инстаграм не разрешает его так называть. Ну, хорошо, мы на Ютубе. Короче, неважно, отступление такое лирическое. Приехали в Real Car Wash, так как здесь рядом G13, и мы здесь бросили моего Франкен Больфа. Позвонил ребяткам, Кире, Петя, и они приехали посмотреть, что происходит. И за этими воротами уже происходит некое волшебство. Пошли посмотрим. Блядь, не пройти здесь, пойдем в обход. Кстати, это очень хорошая моечка в Новосаратовке. Приезжайте мыться, реально, по кайфу. О, вот оно где. Ну что, пацаны, потеплее здесь? Потеплее. Это хорошо, хорошо. Эту хуйню ты можешь не держать, потому что это машина люксовая. Люксовая тачка. Вот такие вот технологии. На самом деле по электрике к этой тачке очень много вопросов, но я могу вам сразу ответить. Что вот здесь вот на хуеверчено и наколоброжено. Это временное решение, потому что совсем скоро уже отомрет этот мотор. Он уже шумит по башке. В последней серии, когда я катался по льду, он уже, ну, прилично так щебетал, скажем. Я думаю, что он отомрет вот-вот. И после того, как он уже рипнется, я хочу сюда свапнуть что-то более современное. Даже, возможно, что-то четырехгоршковое. Тем более у меня в зипе есть М43 B19. А это 118 лошадей на блоке 4-цилиндровом. Он легче, он более современный. И, как мне кажется, это должно функционировать гораздо интереснее. Короче, надеюсь, что сейчас все будет хорошо, и мой линк повезет меня дальше. Значит, нам надо просто пред жигулевский большой. И все? Да, там стоит распределительная коробка, там слева все. Ну, наверху. И она бахнула. У меня нету большого преда жигулешного. Сейчас что придумали. Короче, где-то там, что-то там. Вообще тут все, конечно, пиздец. Дабы не мучить нас, вот сфотографировано, вот, короче, видите, вот такая вот хуйня, походу, здесь отъебнула. И не функционирует теперь. Короче, дело в каком-то адском преде. Это вообще из каких годов времен? Да, ну, типа, Жигули. Хуй-та ваши Жигули. Короче, у нас тут поправка. Вот та вот хуйня, которая там вот где-то вот обгорела, сгорела вот сбоку, она не от Жигулей, она от Джазелей и Волка, и еже с ними. Что не делает ее как бы лучше. Ну и в BB не было такой хуйни, поэтому у нас будут вот такие вот какие-то 80-амперные телодвижения наводиться. Занимаемся. Давай, функционируй вот этих парней. Будет работать. Во время пандемии очень сложно быть уверенным в завтрашнем дне. Но финансовая подушка безопасности позволит почувствовать эту уверенность. А ведь так хочется не ходить на работу и ни в чем себе не отказывать. Поэтому многие люди инвестируют. Но чтобы разбираться в акциях и крипте, нужно немало времени. 5 лет учиться в вузе и иметь много практики. Но есть вариант гораздо проще. Avalon Technologies. Эта компания занимается покупкой акций крипты на спаде курса, а продажей на пике. Получая прибыль на этой разнице, они делятся ей со своими инвесторами, которых уже более 1 миллиона по всему миру. Нужно просто выбрать тариф, и уже завтра ты получишь первую прибыль. Выгоднее, конечно, вкладывать на 28 дней, потому что там есть еще огромный бонус. Новая машина, всего 1 год инвестиций. Новая квартира уже за 5 лет. Пока не поздно, ты можешь стать инвестором этой площадки, пройдя всего лишь простую регистрацию по ссылке в описании. А главное, не забудь, в любом деле нужно думать своей головой. Как показала наша догадка, вся эта тема коротнула вот этой платкой во время удара прям в металл, и поэтому произошел этот коллапс. Там уже все починили, все функционирует. Сейчас тут это все стяжками говнецо подсоберем, чтобы все было аккуратно. Ну а Петр занимается внедрением нанолампочек. Короче, у нас теперь будут вот такие вот патроны с такими вот лампочками. И они будут сразу вставляться непосредственно в фонарь без вот этой всей фигни. Короче, будет тупо на габаритах двигаться. Ну, в принципе, он и двигался тупо на габаритах. Только теперь это будет отдельно патрон, цоколь, чтобы без всяких замыкательных движений. Коротнула вот именно вот эта вот платка об кузов. И из-за этого все отключилось. Больше этого не будет, потому что платки эти ушли в прошлое. Их у меня аж 4 штуки было. Ну, с запасом, потому что с ремонтом в багажнике валялись. Теперь их нет. Теперь напрямую вот такая вот одинокая конструкция.
которая, в принципе, в нашем случае будет более надежной. Чисто оп, в центр с кайфом. Маленькие радости большого мальчика. Короче, все, наведена вот такая вот красота раз, вот такая вот красота два, и вот такая вот красота три. Ла, ну просто кайф. Бля, пацаны, вы лучшие, вы меня опять спасли. Все, просто на кайфах. Если вам нужны грамотные, качественные электрики в Санкт-Петербурге, я там внизу их инстаграмы оставил. Подписывайтесь, пишите, задрачивайте. А я доволен, я поехал дрифтить. Ну что, ребята, мы снова на льду, мы снова в Жига-Аду. Моя машина на льду. А что, ты не можешь сам? Да. Ну так а что, ты не видел, что все? Сейчас упадет домкрат уже. Нахуй ты колесо-то снимал? Короче, нашел себе механика на голову. Дал тут первые круги. Ну ничего, мотор стучит. Где-то в башке. Где-то там. Кстати, хотел вам сказать, что у меня Хака 8, и я ее перевернул на другую сторону в этот раз. Потому что в прошлый раз катал как нужно, и шипы потерлись. А в этот раз перевернул. Но это тем, кто вдруг не знает, такие тонкости небольшие. Функционирует. Конечно, от Сиерры с МК было сложно уезжать, он на новом Мишке. Мишка, конечно, панацея даже от Жигулей. Мишка делает вещи. Возможно, к следующему году здесь будет 15-я Мишка. Да. На моем стучащем моторе попробуем МК догнать на его новой Мишелене. Ну, это, блядь, хуйта. Give me the yak so I can drop these dedication, dog.
Ебать он стрекочет, как стрекоза. Сейчас нам громко стало. Это плохие звуки. Ну это просто снежком нас набило, это хуйня все. Но вот это звучит довольно сурово. Короче, не знаю, мне кажется, на этом катка моя сегодняшняя закончена. А то не хочется отсюда на трассу уезжать. Отдыхай, мой друг. Не знаю, короче, что-то шумит в башке, походу. Ну что, переобуем колеса. Конечно, пиздец, за Мишкой я не угнаться вообще. Но я потом возьму на тест эту хуйню. Мне кажется, кайф. Ребятки, еще раз напоминаю вам про Avalon. Ссылочка в описании. Переходите, проходите простую регистрацию. Ну и, конечно, занимайтесь инвестициями. Ну а мы это продолжаем. Сейчас будем кататься на этом. Машина на этой чудесной Мишки-хуишки. Что мы сильно даже не нагрелись. Бля, ну короче, надо брать Мишлен. Ну а для начала надо будет заморочиться с мотором. Да. Ну шумит в башке, походу. Да похуй, короче. Давка масла есть. Значит,